Поехали. Все, на работу. Пора. Какую? Всю, которую я, помните, говорил? Вот эту, вот эту, вот эту. Значит, малина ушла. А, малина значит, ушла. По 100 рублей 300 и 300. О, а что, горох тоже ушел? И горох ушел. Ну, блин. Ну, что делать? Большое спасибо. Вам спасибо. А это что за трава? А это мелисса. Мелисса? Сколько она стоит? Ну, мужчина мне не положено. Да? Ну ладно тогда. Не трогай. А это прям реально, да, из леса? Да? Конечно, вот это вот гражданка России сама ходит. Да? Они уже за 80 лет. Так это же ведь вообще здоровье. Да. Я бы сам бы ходил, просто не хватает времени. Ну. Да, у меня тоже намного не хватает, но туда душа зовет.